ебать, просто заявочки летят. Охуительно, блять. Так, всем здорово. Сейчас нашел охуенную программу, с помощью которой можно накручивать друзей ВКонтакте до 10 тысяч. Вот программа, скачайте, вот установите, вот сетап. Я его установил, появляется вот такой вот значочек. Открывайте программу. Эта программа, по сути, есть дополнительные услуги платные, но можно и пользоваться демо-версией, с помощью которой можно накрутить бесплатные заявочки, то есть накрутку друзей. Смотрите, что нам, то есть установили, открыли, потом нажимаем вот сюда. Так, видно, да, вот тут, блять, ну вот, хули. Здесь нам нужно теперь добавить аккаунт. Как это делается? Нажимаем на плюсик, добавляем наш аккаунт. Вот, логин и пароль ввел. А вот данные страницы, куда я хочу накрутить хуево туча друзей. Так, дальше, что нам нужно сделать? Тут галочки не убираем, принимать заявки автоматически. Можно убрать, так, пускай стоит. Отсылать заявки друзья. Здесь все используется по умолчанию. Можно вводить капчу ручным вводом. Когда будет выскакивать, допустим, я буду капчу вводить сам. Можно антигейт использовать, можно рукапчу, можно ждать исчезновения. Но я хочу, чтобы, допустим, если появляется капча, вводите ручную. Вот. Так, все, больше ничего не трогаем. Ну, вы можете оставить на ожидать исчезновения, но я буду вводить лучше вручную, чтобы было как бы больше эффекта. Нажимаю ОК и нажимаю, наверное... Вот, да, вот все нормально. Нажимаем ОК и нажимаем вот тут кнопочку старта, запуск. Нормальный режим. Есть турбо режим, но он по-любому будет... А, нет. Он запустился. Можно запускать в турбо режиме, как вы увидели. Можно запускать в нормальном режиме. Я не знаю, как это сейчас. Режим турбо написано. Время работы. Дополнительные услуги. Но программа сама по себе. Можно купить премиум аккаунт. Демо-версия программы. Доступно продвижение лишь одного аккаунта. Хорошо. Можно в демо-версии продвигать только один аккаунт. Ждем, короче. Опа, вот, пацаны, заявочки пошли. Заявочка пошла. Программа заебись, работает. Опа, вот вторая заявочка пришла. Вторая заявочка пришла. Опа, блядь, третья заявочка, заебись. Хули, программа работает, программа работает. Потихоньку программа... Смотрите, вам нужно будет просто программу оставить в покое. Включили компьютер, блядь, просто свернули программу. Программа будет работать. Вот, можете идти там по своим делам. Вот уже четвертая заявочка пришла. Все, программа работает стабильно уже. Вижу, что заявочки идут. Потихоньку, вот. За бесплатно. Почему бы и нет, почему бы и не попользоваться данной программой. Вот, потом еще, конечно же, пользуйтесь на свой страх и риск, потому что это ВКонтакте. ВКонтакте даже банит за то, что, я не знаю, ВКонтакте всегда банит за какую-то чепуху. Ну вот, еще, нет, это сообщение. А за накрутку, я не знаю, ну может, есть какая-то вероятность бана, но все же, ну тестируйте на своих фейковых аккаунтах. Вот. Как-то так, на свой страх и риск. Я вам не советую сначала накручивать на свою основную страницу. Берите свои фейковые аккаунты и уже крутите туда. Вот, потихоньку. Опа, еще одна заявка, хули. Бля, программа работает просто на ура. Еще одна заявка, блядь, подряд, заебись. Охуенно, программа работает, блядь. Вообще ништяк, хули, за бесплатно такую программу, ебать. Ссылочку оставлю в описании. Пользуйтесь, пацаны. И ебать, просто заявочки летят. Охуительно, блядь. Заебись, заявочки летят. Ну чё, пацаны, ссылочку оставлю в описании. Скачивайте, устанавливайте, ставите свой фейковый аккаунт. Крутите, блядь, друзей. Охуенно, заявочки летят, заебись. И все будет, блядь, the good, нахуй. Все, давай.